Здравствуйте, друзья! Давайте сегодня посмотрим, что стучит, что постучит или кто постучит. Что для вас будет как бы внезапно и неожиданно. Первое цыганский оракул и два таро. Можете выбрать, можете смотреть все. И начну с первого. Что стучит, что нужно, кому нужно открыть, кому не нужно. Подсказки, советы. Принимайте, интуитивно понимаете, о чем я хочу вам донести информацию с потока. Давайте почитаем так. Что стучит? К вам стучит женщина, которая попала в безвыходное какое-то положение. У нее печаль по поводу того, что был какой-то случай удачный для нее, и она что-то приобрела, радостное приобретение у нее какое-то было, но это все ее сковало, это все ее она от этой удачи она получила только плохое. Закрылась в себе и мучается. Что это за удача? Удачный какой-то неожиданно, как бы кто-то внедрился в ее пространство. Какая-то радость пришла. Какое-то радостное известие пришло. Письмо, СМС. Какое-то радостное известие. И она считает это удачей. На самом деле это она еще больше от этого стала переживать. То есть информацию, которую она получит, она неплохая информация. Это можете быть вы, а может быть кто-то постучит к вам. Родственница, дочь, сестра, мать. И эта информация, которую она получает, она неплохая. Но почему-то эта женщина еще больше расстраивается из-за того, что, скорее всего, она не может, она информацию получила, но она ничего не может сделать больше. Интересно. Что человек жив, но болен. В безвыходном положении. Неудача.
такое ощущение, знаете, что интуитивно вот смотрю, и такое чувство, вот как объясню сейчас, что человек получает какую-то информацию, она удачная, но с другой стороны вы все равно переживаете за этого человека, потому что он где-то закрыт, он болен, он не может, безвыходное положение. Ну, радует то, что вы получили от него весточку, то есть вы получили от него информацию, за что вы переживали из этого человека, страдали, тосковали, печалились об этом человеке. Как будто не знали уже, что думать и что делать, да, что будет с ним, с этим человеком. И тут вы получаете известие, хорошее известие, радостное, удачное для вас. Но что-то вот как будто все равно вам плохо. Все равно вы что-то думаете, себе накручиваете, вы болеете из-за того, что вот возрастает ваше волнение, возрастает ваша хандра возрастает все равно. Еще как будто еще больше думок, еще больше каких-то переживаний из-за этого. Больше разговоров об этом, больше думок об этом. Ну, ищите спокойствие, ждете как бы спокойствия, успокаиваете себя сами, с вами общаются, разговаривают, и вы думаете о том, чтобы как-то, как-то надо подождать, и придет момент, да, как-то, что освободиться от этого состояния печали, состояния тоски, хандры. Думаете над этим, ждете этого момента, когда можете избавиться от негатива и уже не переживать. Когда произойдет вот этот вот, пройдет вот этот вот момент вот этих вот разговоров, которые теребят только вашу душу, да, перестанете, когда вы думать уже об этом. Да, вы здесь как сам себе враг. Да, все время думаете о плохом, вы как себе враг, и как ждете этого момента, вот, чтобы избавиться от негатива. Вы не можете думать о каком-то событии, которое крайне удачно, вы получили известие об этом, да, что там у какого-то человека все очень хорошо, и он жив там, и все с ним нормально, да, но переживать вы не перестаете, и чем больше вы об этом думаете, чем больше вы об этом разговариваете, тем больше вы хандрите. И ждете, когда пройдет этот момент, когда пройдет момент очищения, избавления от негатива. Ну, здесь я могу посоветовать сразу, да, избавиться от негативных каких-то мыслей. Здесь негативные мысли одолевают по поводу какого-то человека, за которого вы очень переживали, да, ну все хорошо же с ним, и вы получите прекрасные вести, и все будет хорошо, и состоится встреча. Возможно, вы известия получили, но здесь вот переживания по поводу того, что могу не увидеть, например, да, или когда я встречусь, когда я увижу этого человека. Но встреча будет, так что, если что, не переживайте, будет встреча, и все будет хорошо. Так, стучит
второй вариант. Здесь что-то завершится и осчастливить вас. Здесь завершение и начало нового этапа жизненного. И это будет предел вашего счастья. Настолько счастливы будете, и это вам вот все по справедливости, все как Вселенная распорядится. Праздничное настроение, радостное настроение, общение с людьми. Не хотите общаться с какими-то людьми, вы не хотите общаться. Почему? Потому что нету правды. Какие-то люди лживые, нет в них правды. Им нельзя верить. Им нельзя доверять. Люди, которые могут... Вы знаете правду о каких-то людях, с которыми вам неприятно общаться. Но они как вызывают вас, да, лезут к вам. Смотрю так, и как будто лезет какой-то мужчина, да, к вам не очень, он в себе. То есть он какой-то, или он выпивший все время, да, вот такое состояние, как будто он фантазер, и он все время к вам бьется, вы не хотите с ним общаться, с этим человеком, в нем нет правды, ему нельзя верить. Он какой-то фантазер, он может заморочить голову, он может заморочить и внедряется в ваше пространство, как вызывает вас на то, чтобы к вам, стучиться к вам. Но вы уже по горло сыты этими чувствами, вы уже уже хочется чего-то новенького, уже насытились его. Все на основе, на одной платформе. Все время какая-то борьба нету устойчивости. С этим человеком нет какой-то стабильности. С ним происходит все время какая-то борьба. Он к вам как внедряется, лезет к вам, да, вы ему не доверяете, и как-то вы здесь уже хотите новых чувств, а оно все на одном месте. Ну, здесь кому-то бывший, какой-то бывший ваш партнер, какой-то, может, человек, с которым вы раньше работали, да, он вам что-то он требует от вас, вы ему не верите, вы ему не доверяете, он такой человек подлый, с которым нельзя договориться, и может быть, это бывший ваш мужчина, да, который вас домогается, который со своими чувствами уже это завершится, завершение, будет завершение, поставить точку на всех этих вот с ним отношениях, с ним дел каких-то, да. Может быть, кто-то здесь с бывшим даже делит имущество, или у вас имущество напополам. Вот с этим надо покончить. С этим вы покончите. Устали
устали. Устали, тормозится процесс. Вы хотите покончить с каким-то человеком, отношением с каким-то человеком, потому что он все время к вам стучит. Стучит, и вам не нравится это, и вы хотите с ним покончить. То ли раздел имущества, то ли у вас бизнес на двоих, может быть, это партнер какой-то ваш, да, с которым вы работали или работаете, который надоел вам уже со своими враньем, со своими вот этими вот выкрутасами, либо муж бывший, да, и любовник бывший, который вы вот уже устали, от него уже надо как-то продвигаться, выдвигаться, ставить на этом точку. Вот этот вопрос, да, стучит. Вот этот вопрос будет как бы остро стоять. Здесь, наверное, нервы сдадут, да? Здесь, наверное, вот вы поставите перед собой в ближайшее время эту цель, да, разобраться с каким-то вот человеком, который вам уже порядком надоел. И по справедливости вам отдадут эту возможность решиться на то, чтобы возобновить и потихоньку разрешить эту проблему раз и навсегда, поставить на этом точку. Здесь справедливость от Вселенной, да, вам дает толчок, решительность, бесстрашие такое, да, вот, решиться и сделать. Мудрость. Мудро изменить ситуацию во благо себе. Да, то, что вот постоянно происходило, сейчас вот вам Вселенная даст возможность мудро разобраться, решительно, быстро и как-то вот, не очень быстро, не быстро, но по-мудрому разобраться с этой историей, которая длится уже, такое ощущение, бесконечно, да? Бесконечно одно и то же, и этот мужик домогается, и надоел уже, вот придет момент, и выстрелит тот момент, когда вы сможете завершить. Опять здесь в этой колоде 2 десятки мечей, вот 2 десятки мечей вам дадут вариант раз и навсегда покончить с каким-то человеком или людьми, которые вас уже достали. Вот. Мудрый совет какой-то, мудрый какой-то поступок, мудрый совет, мудрая какая-то, может быть, бумага будет составленная с каким-то человеком, где будет что-то написано, что все, с этим человеком все покончено, да? И для вас это будет удачный момент какой-то вот по справедливости. Сразу первая карта вам дадут такой шанс избавиться от каких-то людей или от какого-то одного человека, которые вас уже достали до предела, и пора с этим кончать, и вот это будет происходить в скором будущем. Возможно, там имущество что-то, или развод какой-то состоится, может быть, или, может быть, дележ имущества состоится, или, может быть, если вы партнеры с какими-то людьми или с каким-то человеком отдельно, да, с ними как-то оконцова какая-то будет. Какой-то окончательный вариант, который вам не дает жить. Не дает жить. Почему? Потому что нет там справедливости, нет правды, там нет доверия уже к этим людям, к этому человеку, да, нет ничего. Так, и сейчас посмотрим. Стучит. Мужчина. Король жезлов. Вам стучит король жезлов.
Но это ваш э, знакомый, партнер, какой-то человек, этот король жезлов. А вот он где-то зависал. Зависал до такой степени, что вы уже к нему прям охладели. Вы на него уже смотрите с другой вообще точки зрения, да, что как-то... Или он уже вам стал безразличен. Он завис. Запой, может быть, да, примерно так говорю. Запой, или потерялся какой-то человек. Не было его долго, да. Вот тут он вернется, а вы к нему уже как-то вообще никак, уже как-то чувств таких нету. И вообще тоска какая-то. Тоска зеленая. Здесь переосмысление, вообще понимание, отношения к этому королю жезлов. Он такой человек своеобразный. Он может быть и таким, и всяким разным. По дьяволу. Он как будто, знаете, зависает или уезжает, его долго нет, приезжает, да, и говорит одно, делает другое. И вот это вот вас охладило к нему, и вы внутри себя ищете какой-то, что делать, да, что мне с ним делать, как же мне найти выход, чтобы исправить ситуацию в пользу как бы счастливых моментов, да, как мне с этим человеком обрести счастье, если он вот такой вот скачет туда, он то такой, и все, и в нем вот это какая-то дьявольщина, он то лжет, то проявляется, то теряется, и то приезжает к вам, да, то сердце разбивает, то приезжает, то с ним праздник, то с ним боль. Вот. И вы пытаетесь как-то вот, как мне разобраться с этим, как мне найти счастье с таким человеком, как мне понять, как мне вести себя, да, где истина защиты своего пространства, где истинно найти вот этот выход, где я буду защищена и счастлива, как бы что-то тут в этом роде. Да, вы вот как бы соперничаете с этим человеком, взаимообмен идет, но он какой-то вот такой вот идет, как будто борьба между вами происходит. Как будто вы хотите изменить ситуацию, ищете какой-то момент истинный, да, буду со мной он, не со мной он, будет он, не будет, потому что он какой-то ненадежный, он куда-то пропадает, где-то зависает. Мне все время приходится защищать, что-то защищать свое, да, или ваше, да, может быть, вы партнеры, коллеги, и у вас вот такой партнер, который может уходить от ответственности, да, и теряться, и вы ищете вот что же делать, потому что такой обмен энергиями не пойдет. То есть я вкладываю, да, а он вот такой.
Здесь проясняется, вы, наверное, знаете об этом, что он может быть разным. Он вас тормозит. Он вас тормозит, и не можете вы перейти на более... Вы с ним как копошитесь в какой-то, в непонятке какой-то, как в какой-то борьбе, в какой-то непонятке, в какой-то... Вот, в негативе в каком-то. Вы с ним копошитесь в каком-то негативе. И хотите очиститься от этого. Это очиститься и чтобы осчастливить себя. Как-то это все происходит медленно, и вы уже понимаете, что с ним невозможно, да? Невозможно наладить отношения. Здесь только надо найти истинный путь, как вот или его изменить, или вылечить его. Может быть, он и поэтому и теряется, и поэтому и уходит в зависание, да, что он употребляет, например, что-то, да. Вот, и вот вытянуть, найти способ вытянуть, потому что невозможно с ним общаться. А с ним общаться это как ранит душу, да? Что я не пойму. Уходит от удачи, что-то таинственное у этого человека, у этого мужчины, что-то таинственное. У него есть или здесь вариант или любовница, он уезжает к любовнице, и ему это удается. Успешно он ездит к какой-то женщине, к любовнице. Вас это общение ранит. Либо он пропадает куда-то. Здесь об этом говорится, что человек вот такой двойственный, он под дьяволом, да, находится, и он все время куда-то уезжает. Возможно, к какой-то женщине, возможно, за этим таится какая-то, вот именно, знаете, наркотики, алкоголь, вот пропадает, да, вот в этих в негативных каких-то дьявольских. Все время обманывает, уходит, обманывает. И все это уже долгое время, и все это уже невыносимо. Это уже достало. От этого будете избавляться. Это уже достало, уже предел вашего понимания, предел вашего десятка пентаклей. Это уже переход, да, уже настолько все достало, что уже нужно переходить на другой уровень, то есть либо начинать сначала, либо покончить с этим, очиститься от этого, от всего, да, избавиться от него, от этого человека. Да, изменить ситуацию, изменить, что-то надо менять, и будет что-то меняться однозначно. У вас будет возможность такая, вам дадут какой-то шанс для того, чтобы разрешить вот эту вот вашу задачу, да, здесь подходит момент, предел возможностей, уже когда все достало, уже будет очищение. И будут изменения из-за того, что вам выпадет какой-то шанс изменить все. Вот так. Да, все достало, и уже надо переходить на следующий уровень, не мечтать об этом, а рассматривать какие-то варианты вы будете, и у вас должен быть выход из этого положения. Кого это касается, пишите вот опять 8 жезлов, да, там, где вы уже постоянно топтались на одном месте, то будет выстрел, то будет прорыв какой-то, вам удача какая-то улыбнется, вот какая-то удача улыбнется, какой-то шанс вам улыбнется, чтобы избавиться от этого человека.
Вот такой вот расклад получился. А я желаю вам разобраться со всеми вашими задачами, улучшить свою жизнь, чтобы вам никто не мешал жить, чтобы вы были счастливы. Всего доброго, пока-пока.